Максим, что ты делаешь? Красишь. Получается? Да. Молодец. Папа без тебя бы не справился. Да. А как мама скажет, когда увидит, как ты покрасил? Максим. Что мама скажет? Папа. Ты куда? Сюда краску макнуть? Да. Давай. Ты сам хочешь? Да. Давай. Вот здесь вот. Вот здесь. Вот сюда вот. Так вот. Так, так. Все, иди. Вот, молодец.